Всем здравствуйте! Сегодня мы поговорим, как наше мышление влияет на нашу работу, а точнее на наш доход. Тема очень интересная, и разбирали как раз с клиенткой именно мышление, почему не получается зарабатывать больше, чего не хватает, почему энергии не хватает, дисциплины не хватает. Часто я вижу, что люди с этим сталкиваются, что я хочу зарабатывать больше, я вроде понимаю, что надо там работу искать лучше, хочется работать на той работе, которая приносит и деньги, и успех, и, соответственно, эмоциональное наполнение, да, но почему-то вот либо что-то случается, либо я начинаю болеть, либо там меня достают близкие, и у меня либо это все откладывается, и я опять на том же доходе, либо меня не берут, что-то там не срастается. И давайте посмотрим сейчас это со стороны вторичных выгод. Я очень люблю схемы, я очень люблю все раскладывать визуально и так, чтобы это было понятно. Это моя такая, скажем, суперсила, что могу объяснить так, что будет понятно. Но если что-то вдруг вам не будет непонятно, спрашивайте и поясним, либо еще какие-то видео запишу. И давайте зайдем. Это будет видео про вторичные выгоды. Здесь можно это переложить не только на работу, не только на деньги. И, соответственно, я дам примеры с той же самой едой, похудением, например. И, в принципе, это можно разложить вообще любую сферу, вообще любую проблему. И, возможно, вы уже слышали, что чтобы что-то получить, нужно, естественно, что-то сделать, дисциплина, мотивация и все остальное. Но почему-то мы либо этого не делаем, саботируем, либо не получается. И, возможно, от кого-то вы уже слышали о том, что есть вторичная выгода. Вот о том, как эта вторичная выгода работает, почему она вам не дает что-то сделать, по факту мы сами себе не даем, да, привыкаем к этой роли, в том числе, что мы сами творим свою реальность, да, и я сегодня вам покажу, почему. И начнем мы немножко издалека. Все, что я буду прописывать, это все очень нужно будет для понимания того, что получим мы в итоге, почему мы не можем получить то, что мы хотим. Неважно, это деньги, это вес, это красота, это еще что-то там, неважно. Сегодня будет про вторичные выгоды. Понятное дело, что у разных людей могут быть свои какие-то нюансы, но вы в любом случае сегодня получите инсайты и можете какую-то свою ситуацию разобрать, а то и не одну, пересмотрев и сделав то же самое с какой-то другой ситуацией. И давайте посмотрим вот с такой стороны, что, в принципе, большинство людей, они ищут себе стабильную работу. Так, что за саботаж? Вот. Стабильная работа. И, внимание, вопрос. Почему? И здесь два варианта. То есть мы можем работать на себя, либо открыть свое дело. Это будет в одной кучке. И есть работа на кого-то. Давайте это распределим. Найм, да, когда вы на кого-то работаете. И, назовем это так, свое дело. Да, сюда будет входить и так назовем это самозанятость, бизнес, тогда, когда вы работаете не на кого-то, вы работаете либо на себя, либо у вас есть команда, которая работает на вас. И почему мы идем в найм? Что нам это дает? Нам это дает стабильность,
Но здесь первое осознание в том, что это стабильность извне. Вот оно. И это очень-очень важно. Что за саботаж у меня сегодня у фломастеров? Они отказываются писать. Стабильность извне. Почему? Потому что здесь идет что? Неважно, как я себя чувствую, я все равно получу там свои, ну давайте напишем 100 тысяч рублей в месяц, да. Что за саботаж? 100 тысяч рублей у меня будут. Там, болею я, не болею, плохое настроение, какие-то в семье проблемы или еще что-то, но я знаю, что если я хожу на работу 5 дней в неделю, то я получу вот эту сумму в месяц. Ну, возьмем 100 тысяч, потому что такая удобная сумма, которую, если что, можно разделить, все, и понятно все с ней. И здесь важный момент в том, почему мы ищем эту стабильность. Потому что тебя здесь мотивируют извне. Мотивация извне. Это очень важный момент. Так же, как и стабильность извне. Также здесь и мотивация идет извне. То есть, хочу я, не хочу, я обязан встать утром и поехать на работу. Хочу я, не хочу, плохо себя чувствую, неплохо, я должен выполнить вот этот объем задач. То есть здесь у вас так называемая морковка сзади, да? Но вас мотивирует, и вы тогда получаете эту сумму. Соответственно, именно поэтому некоторые люди не могут работать на удаленке, потому что им все время нужна какая-то мотивация извне. Поэтому люди не могут ходить, точнее, не могут заниматься там дома упражнениями какими-то, да, им нужно, чтобы кто-то, вот там тренер или чтобы жаба задушила за то, что ты отдал деньги за годовой абонемент, чтобы ходить в этот спортзал, хочу, не хочу, но вот я уже заплатил, да, это такая мотивация извне. Самое интересное в том, что это все, что извне, давайте черный попробуем, оно нестабильно. На самом деле оно нестабильно. Сейчас вы поймете, почему. Все. Засаботировалось. Ладно. Продолжим с синим. О, смотрите, синенький сразу подтянулся. Это нестабильно почему? Потому что вы зависите от других людей. В мотивации. Ну, соответственно, и в оплате, и всем остальном от других людей. Смотрите, как синий сразу испугался. Вот она, наглядная мотивация. Я тебя, синий, поменяю на черного, да, как у нас обычно на работе. Поэтому ты должен писать хорошо, чтобы я тебя не поменяла на черный. Вот здесь все то же самое. Почему нестабильно? Потому что если вы вдруг там начнете болеть постоянно, либо дети болеть, в больничные постоянно берете, отпуска, отгулы, вы постоянно в плохом настроении, у вас нету сил, начинаете неэффективно работать, вас что? Увольняют, соответственно, да. И эта стабильность извне, она также упирается извне. То есть другой человек как ее дал, так он может ее забрать. Поэтому вот эта стабильность, она некая мнимая, хотя очень социально, ну, назовем это так, правильная. Эта стабильность у нас по факту очень-очень нестабильна, потому что здесь не вы правите балом, не вы влияете на ситуацию,
И, соответственно, вы зависите от других людей, насколько вы эффективны, насколько вы им нравитесь, насколько вы под них подстраиваетесь, насколько вы готовы что-то проглотить, подстроиться под их границы, подвинуть свои границы. Понятное дело, что, в принципе, нигде не бывает идеально, это мы немножко сейчас опустим для понимания. И, соответственно, что у нас идет дальше. Сейчас вот огромную работу производим с вашим сознанием, просто разбирая вот эту ситуацию. Этот разбор, он настолько трансформирующий, поэтому я у вас попрошу как минимум обратную связь в качестве энергообмена, отзыв, что вы получили после этого разбора. Так, во-первых, это мотивация извне, а во-вторых, что здесь очень интересно и при этом важно, ух ты, как зеленый, смотрите, пишет, то, что тебя мотивируют чужие цели. Ну и, соответственно, ты достигаешь чужих целей. Почему? Здесь вот такое немножко отхождение, да, люди, которые возраст идут 50 плюс, да, чаще всего ничего не хочется, уже как бы работа какая есть и все такое, потому что до этого мотивировали чужие цели. Мне нужно детей одеть, обуть, накормить, дать им образование, мне нужно выплатить ипотеку, мне нужно где-то жить, мне нужна машина, чтобы возить, покупать там или еще что-то. Это все чужие цели. Не у всех так, да, предполагаю, что будет комментарий, у меня не так. Значит, это сейчас не совсем про вас. Да? Мы разбираем тем, кому это сейчас подходит. Либо чтобы вы поняли на этом примере про другие сферы. Соответственно, это вот та самая морковка сзади. Да? Это от страха. Действие от страха. То есть я боюсь, что меня уволят. Почему? Потому что я боюсь, что мне нечего будет кушать, мне нечем будет платить там, за аренду, за коммуналку. Вот все это из страха, потому что я боюсь, что у меня что-то отнимут. Назовем это так. Соответственно, мы идем сюда. Что у нас дает свое дело? Да? Часто, наверное, слышали такую поговорку: сколько потопал, столько и полопал. И вот здесь оно совершенно на 100% работает. Здесь почему люди идут в найм? Потому что свое дело у нас с вами требует внутренней стабильности. Да? Вот оно, противостояние. Давайте даже... Нет. Так. Синий, ты опять не мотивируешься. У тебя нет внутренней стабильности. Внутренняя стабильность. Я уже прям чувствую, как у кого-то зашевелилось понимание, да, вот этого всего. Есть начальная, да, отлично. Внутренняя стабильность – это та стабильность, которая наш с вами. Ее называют и мотивацией, и дисциплиной, и вот эмоциональной стабильностью. Это все сюда на самом деле. То есть это тогда, когда ты сам можешь встать и сделать. Ты не боишься, здесь, конечно, тоже присутствует вот этот страх, что если я там не пойду, не сделаю клиентам, я не заработаю, да, это тоже есть. И чаще здесь еще больше этот страх тоже бывает, потому что здесь у тебя есть работодатель, который тебе денежку дает, а здесь тебе, если ты не сделаешь, тебе точно уже никто ничего не даст. Но чтобы как раз-таки не выгореть, чтобы это было в радость, тут нужна внутренняя стабильность и дисциплина. И здесь как раз-таки идет работа с мышлением и состоянием. Которая как раз-таки и дает дисциплину.
дисциплина равно. И вот это вот как раз такая формула, ну, назовем так, идеальная, которая как раз-таки дает внутреннюю вот эту стабильность, потому что мышление, да, это все наши ограничения, что у меня не получится, я там недостаточно какой-то там такой, как надо, а у меня все там работали на заводе, я, ну, как бы, куда мне там в свой бизнес, ну, вот эти все блоки, все, что я не могу, все, что вы считаете, что вы не можете, убеждения, которые вы о себе считаете, что там неумные, некрасивые и все остальное, это все в мышлении, а состояние это о том, что когда у меня не получается, я там впадаю в уныние, я не вижу результатов, мне сразу грустно, я не хочу делать, у меня это все вот, ну, как бы, да ну оно все нафиг, пойду опять работать в найм. И здесь как раз-таки, о чем говорят многие предприниматели, это дисциплина. Хочешь ты, не хочешь, ты берешь, встаешь и делаешь. Хочешь ты идти, не хочешь на пробежку, ты встаешь в 5 утра и делаешь. Это как раз-таки вот эта формула, да, что дисциплина – это маленькие действия каждый день, которые приводят к результату. Ну, такое маленькое отступление. И, соответственно, нам это все дает внутреннюю стабильность, соответственно. Вот это вот все нам дает внутреннюю стабильность, которая в свою которая дает как раз-таки вот этот стабильный, ну, доход в данном случае, да. То есть вы знаете, что если я сделаю там, например, столько-то тортов, да, там 10 тортов, условно, сейчас не знаю цен, условно я делаю 10 тортов в месяц, у меня выходит там 10 тысяч рублей. Да, соответственно, если я хочу 100, мне нужно сделать столько тортов в месяц. Сейчас про реальность не думаем вообще. Кто там любит считать, что это нереально, там 100 тысяч тортов. И сейчас не про это, или сколько там, 10 тысяч тортов. Короче, математика не сейчас. И наше вот это стабильное состояние дает нам стабильные результаты. И здесь вы уже как раз-таки можете применять тот же самый маркетинг, там всякие подсчеты. Так, 10 тортов это 10 тысяч рублей, значит 100 тысяч это вот столько-то тортов. Так, сколько клиентов у меня есть? 10 в месяц клиентов у меня есть стабильно, значит мне нужно найти там столько-то и столько-то. Но если вы каждый раз тревожитесь, сомневаетесь, о боже мой, как у меня получился этот торт, понравится, не понравится, а придут они еще, а напишут ли они мне отзыв. Вы, короче, в этот момент сливаете свою энергию вот вообще. То есть думать о том, как мне найти каких-то других клиентов, вы здесь вообще не можете. И ну, сюда же, конечно, и здоровье тоже влияет. Сейчас мы к этому придем. На примере здоровья тоже покажу. Ну и плюс какая-то подушка безопасности, потому что безопасности в виде денег. Все привыкли доллар, не хочу доллар рисовать. Короче, подушка безопасности. Назовем ее вот так. То есть вы понимаете, что, например, мышление, состояние все классно, дисциплина классно, но есть какие-то непредвиденные ситуации, заболел, что-то там случилось, и вам срочно нужны деньги, и эти денежки лежат как бы. Да? Это мы тоже здесь не отметаем, так же, как и здесь на самом деле. И здесь идем к самому интересному. Это, ну, пока немножко отложу, окей, в кадр не помещается. Здесь у нас идет что? Чтобы быть стабильным, внутри,
То есть у меня стабильные эмоции, либо эмоции меня не вышибают. То есть, да, когда вот зашкал идет эмоций, тогда нам работать не можем, сопли, слюни, все такое, меня обидели и все остальное. То есть энергия сливается на эмоции в никуда, и, соответственно, у вас нет того объема энергии, чтобы выполнить то, что вы должны делать в стабильном состоянии. Соответственно, вы, например, в месяц сделали не 10 тортов, а 5. Ну, потому что половину месяца вы страдали от того, что вас там кто-то бросил, предал, кинул. Ну, например, сейчас опять-таки не про эмоции, кого-то может задеть, но здесь вот чисто факты. Мы здесь сейчас не про эмоции. Опять-таки, если вас сейчас зашкалило эмоциями, это значит о том, что вы не можете досмотреть этот разбор, поменять что-то в своем мышлении, потому что вас сейчас захлестнули эмоции, и вы стали нестабильны. Не можете дальше по факту работать, да, тоже пример. И, соответственно, чтобы было стабильно внутри, поможет понимание. Видите, у нас какой синий, нестабильный, то хочу работать, то не хочу. Что я получаю? Что я получаю? Дает стабильность. Сейчас объясню. На примере сладенького. Да? Я думаю, многим будет понятно. Пример такой. Давайте черненьким сделаем. Представим, что это шоколадный цвет. Не ем, конечно, да. Ладно. Давайте красный. Не ем сладкое. Соответственно, я себя чувствую лучше. Извините, у меня там школа за окном. Лучше чувствую. И там я активнее, бодрее, да? Напишем бодрее. Ну, что-то мои фломастеры совсем не бодрые, не веселые сегодня. Они мне, видите, тоже помогают в чем-то саботировать. Бодрее, допустим. Окей. Логично, да? Вообще, сколько нам рассказывают о том, что не ешь сладкое, и фигура будет лучше, и чувствовать себя будешь бодрее, и прям всем хорошо, и телу, и нам, и всем остальным, и даже бюджету семейному, и не только семейному, но и личному. И здесь очень интересный вопрос. А насколько? Это прям очень важный вопрос сейчас. Меня мотивирует то, что я получаю. Буква Ю. Ладно, не будем. Насколько меня мотивирует то, что я получаю. Сейчас очень важный момент будет. То есть здесь вы получаете, если вы не едите сладкое, вы получаете бодрость. Давайте еще как бы здоровье, да, зубы там здоровые, без кариеса. Здоровье. Бодрость, здоровье, там красота. Давайте вот так обобщим. Красота. Ну, как бы кто не хочет себя чувствовать бодрее, здоровее и красивее. И при этом вот это все еще вам дает уверенность в себе, эффективность, то есть плюшка вроде как, ну, как сказать, хочу называется, да? Но не все так просто. Здесь у нас есть вопрос, насколько меня мотивирует то, что я получаю. И здесь у нас есть но.
вот это вот все, да, вот сейчас у вас вопрос, видимо, почему но? Насколько для меня это плюс? Тоже важный вопрос. Вот сейчас я вам переверну ваше мышление однозначно. Вроде бы, да, я себя лучше чувствую. Я себя чувствую бодрее, здоровее, красивее, увереннее. Я становлюсь эффективным. Я могу работать, я могу получать больше. Но насколько для меня это плюс? Да, вот сейчас прям вторичную выгоду вытянем. Потому что если я бодрее, то я получаю больше работы. Ну, если вот карьеру брать, да, деньги, у меня больше работы, я делаю больше. Ну, либо если вы вот там домохозяйка даже, я могу сделать больше работы, могу больше приготовить, могу там вот это вот все. Но либо я могу, ко мне начинают родственники обращаться, помоги мне с этим, помоги мне с тем, коллеги начинают, слушай, так все быстро получается, помоги еще мне вот с этим, вот с этим. И что я от этого получаю? Когда у меня больше работы, на меня наваливают, насколько больше плюшек для себя я получаю. Вот в чем вопрос. Я получаю от этого больше. Ой, больше. И это очень важный вопрос. Если вы не едите сладкое, становитесь бодрее и эффективнее, вы получаете больше работы, но при этом вы не получаете ни больше похвалы, ни больше денег, ни больше там чего-то еще, что для вас важно, возможно, там какие-то нематериальная какая-то мотивация, да, там путевки, билеты за хорошую работу, то получается, что вы от сладкого получаете больше, чем от вот этого всего. Да? Ну что ты синенький, давай, пожалуйста. Вот, видите, он тоже любит похвалу. У него мотивация, когда хвалят, он работает. Вот она, самая главная штука, связка. Мне невыгодно не есть сладкое, потому что от сладкого я получаю больше эмоций, чем от вот этого вот. Да? От сладкого я получаю больше, чем от бодрости. Ну, если так это совсем вот знак равно. И, соответственно, здесь мы это можем перенести и на все что угодно. Вот она, вторичная выгода, есть сладкое. У вас здесь больше эмоций. Все люди любят получать что-то хорошее, да, никто не любит получать там люлей, наказание, недовольство и все такое. Все хотят получать что-то хорошее, это нормально, это нормальная психика, да, когда я что-то сделала, я получила либо деньги, либо похвалу, либо признание, у каждого свои какие-то ценности, да, которые он получает. А если вы здесь ничего не получаете, то вам нет смысла вот это все иметь, понимаете? И здесь можно тоже такой распространенный вид саботажа, назовем это так. Днем хочется спать, да, днем спать, утром встать не могу, а вечером я просто королева бала, вечером подъем энергии. Что такое, да? Что такое?
А почему? Потому что днем вы, возможно, решаете чужие задачи, вы делаете то, что вам не хочется, вы помогаете, спасаете всем, кого не надо и кому надо. Это про границы, про личные границы, да, скажу сразу. А вечером от вас все отстают. Либо у вас в детстве было так, что днем у вас и танцы, и пение, и лепка, и все, что хочешь, и при этом вам это все не нравится, но это кому-то нужно другому, кому там родителям, да, а вечером от вас отстают, ночью все спят, и вы наконец-то можете заняться тем, чем хотите вы. Это выученный сценарий с детства, который у вас идет всю жизнь, поэтому вы днем все время спите, энергии нет. А зачем? Потому что днем вы выполняете чужие цели, чужие хотелки, да? Вы можете свое выполнить только вечером. Соответственно, к вечеру вам такое, ну что, теперь наша пати, давай, зажигай, как говорится. И вот вам тоже один из лайфхаков. Так, соответственно, здесь что? Быть бодрым днем невыгодно. Вот она, вторичная причина. Так, здесь идем тогда дальше. Хочу больше денег. Давайте на зеленый перейду. Синенький устал, все, мотивации у него нет. Хочу денег. Ну или еще что-то там другое, да? Нужно быть бодрее. Нужна бодрость. Ну, энергия, давайте. Энергия. Но я не буду делать то, что я хочу, либо то, что приносит мне удовольствие. Напишем это так. Не нравится. Не нравится то, что я делаю. Соответственно, нет мотивации. На дисциплине, точнее нет, не на дисциплине, а на силе воли она тоже истощается. Тоже далеко не уедешь. И здесь, естественно, идет самосаботаж, который может в том числе проявляться, как мне дети начинают мешать, они начинают меня там галдеть, я не могу сосредоточиться, да, то есть ваш мир вам помогает саботировать, да, если у вас очень сильное чувство долга, энергия все-таки есть, вам добавят сверху извне. Да, все вам помогут, там у кошки понос, у детей уроки до 10 ночи, вечера, там кто-то пришел домой не в настроении. То есть здесь самая интересная штука в том, что от неделания, не делаю, вы получаете больше удовольствие, чем от делания. Ну, наверное, ну ладно. Не совсем будет верно. То есть не делание чего-то вам приносит больше, чем делание в итоге, да? То есть здесь энергии затрачивается меньше, плюшек больше. Здесь энергии затрачивается больше, плюшек меньше. Вопрос, где логика? Ну, где? Как бы любой скажет, нелогично. То есть, если я не делаю, мне платят 100 рублей. Если я делаю, мне платят 100 рублей. Ну, как бы ответ очевиден. Я не буду делать и также получу 100 рублей. А вот если вы не делаете, 100 рублей получаете, а делаете и получаете 300, ну, если вам эти 300 нужны, то здесь вопросик уже интересный. Где больше удовольствия? И, соответственно, вот она ваша интересная жизнь с таким мышлением, да, когда от сладкого, например, больше вкусного, чем от
хорошего, ну, от полезного. И вот это вот так определяются все, раскладываются внутренние выгоды. Соответственно, почему вы не получаете от ваших действий больше удовольствия? Тут могут быть и нарушенные границы, да, что вас растащат, вы не умеете говорить «нет». Здесь очень много всего может быть. Опять-таки, это работа с мышлением и с состоянием. Или, например, что вы вроде как и можете отказывать, но у вас чувство вины за то, что вы отказали, и вы на это чувство вины, стыда слили всю энергию, и опять у вас ее нету. Да, когда вы убираете вот это, не то, что нужно стать какими-то черствыми, непонятными людьми, да, которых, ну, не то, чтобы никто не любит, не совсем здесь верно, но условно скажем, то есть, что так, да, но нужно понимать свои приоритеты, свои цели и что, когда вы можете куда энергию выделить, да? Ну, некоторую такую неудобность, за которую вам не должно быть стыдно, вы не должны чувствовать вины, если вы кому-то не помогли, а чаще всего люди могут справиться совсем сами. Вот еще раз, чаще всего в 95% случаев люди могут справиться сами. Мы не говорим прямо совсем о маленьких детях, да, которые от вас зависят по-любому, да, ввиду физического развития, ввиду эмоционального, там, ввиду развития мозга, да, он просто пока еще не знает, не умеет, но если этому дитю, например, уже 18 лет, который не может себе что-то приготовить, он может, но не хочет. Потому что зачем делать самому, если сделает кто-то другой? Нужно только надавить там на чувство вины. Ну, там всякие разные могут быть манипуляции, сейчас не про это. Вот. И посмотрите, где вы вообще... вы можете, кстати, получать и удовольствие от того, что вы за кого-то что-то делаете. Вы получаете признание, которое, например, не можете получить сами. То есть вы получаете похвалу от других людей, потому что сами себя похвалить не можете. Ну, как, например, да? Поэтому вот очень будет хорошим заданием посмотреть, что вы хотите получать, что вы получаете от других людей, когда вы делаете что-то за них или для них, да, вместо того, что вы делаете что-то для себя. Вот. Я думаю, что вам было очень мега полезно. Буду рада вашей обратной связи, как энергообмен в данном случае, потому что это прям вот, я не знаю, как это назвать, лекция, да. Я думала над названием. Я пока только придумала, что переворот сознания или мышление в схемах, да, то есть я люблю схемы, здесь все видно и понятно, что зачем идет. Поэтому вот, на сегодня как-то так. Всем пока-пока.